Да, это повышение цен на проезд. Такого нет ни в одном городе нашей страны. Исполком городского совета своим решением ввел новые тарифы на перевозку пассажиров, повысив их на треть, ссылаясь на повышение цен на СМ и запасные части. Процедура обсуждения проекта решение не проводилось. После введения цен 17 июля были проведены так называемые общественные случаи, слушания, на которых требования пикетировавших не зачитывались и не обсуждались. Выступающие шесть представителей от партии «Свобода» и другие на конкретных фактах показали незаконность повышения цены требовали отмены этого решения исполкома. Но фактически никаких рекомендаций по данному вопросу не было принято. В связи с таким наплевательским отношением органа власти, условиям жизни горожан, было решено собрать народное вече на котором принять решение об избрании комитета общественного контроля деятельности городского пассажирского транспорта, независимо от видов собственности АТП, и вынести обсуждение настоящего вопроса на очередную или внеочередную сессию Горсовета. Собрание постановило, первое, утвердить комитет общественного контроля деятельности городского пассажирского транспорта в следующем составе: Староконь от общественной организации антифашистский союз Маутхаузен, Коновалов от городской общественной организации гражданский контроль, Марченко от союза офицеров, Деркач от профсоюза рабочих рабочий Южмаша. Долинский юрист, он не мог прийти, потому что он ночью дежурит, но он, я с ним встречался, и он согласен включиться в эту работу. И малюжонок экономист, у нас здесь тоже присутствует. Второе. Постановить комитету и исполкому такие первоочередные задачи. Добиться отмены решения исполкома о повышении цен на проезд, разработать и утвердить на общественных слушаниях схему транспорта сети города, удобное для горожан, а не для перевозчиков. Организовать проверку фактического получения средств перевозчиками за день и за месяц. В связи с тем, что невозможно провести ревизию деятельности автотранспортных предприятий, нам необходимо самим сделать и провести сколько же пассажиров фактически проводятся нашими маршрутками и установить настоящую, сколько они денег получают за день и за месяц. Изучить опыт работы киевского городского транспорта, где проезд пассажиров стоит 2 гривны 50 копеек. Также в других городах Украины, в Днепророжинске, проезд стоит 2,25. В Харькове две недели назад стоил 2 гривны. Им и льготников возили, сколько, сколько Боже зайдет маршрутку. Потребовать от власти разработать меры по обеспечению создания и финансирования городского коммунального предприятия по перевозке пассажиров в автомобильном транспорте. В Донецке закупили 120 автобусов больших и пустили по улице Артема, главной улице Донецка. И там маршруток нету. А в нас 39 этих автобусов больших, лоцманов, сожгли. Это банда, и никто не знает, что это сделать. Необходимо потребовать от милиции или разогнать ее к чертовой матери нанять других которые будут защищать жителей города, а не этих бандитов, которые уничтожают транспорт. Решить вопрос с официальной фиксацией поступления оплаты за проезд в маршрутках, безналичная электронная оплата, погашение талонов, чтобы наличных денег не было на маршрутках. Пускай Пассажиры покупают талоны, прокомпасировал и отдал водителю. Вот, пожалуйста, и он получит в конце дня эти деньги. Льготников сколько зайдет, отме, отметит свой талон годный и даст водителю. И он получит. А так получается, он один раз не одного везет, а другой раз два и взял, и больше не берет. Даже и то, один говорит, а у меня есть, и все. Вот такой бардак у нас творится на маршрутках. Разработать программу изготовления трамваев и троллейбусов на предприятии города, чтобы за несколько лет, не менее пять, восстановить их количество до уровня 91 -го года. У нас троллейбусов в 91 году было 1500 троллейбусов. Сейчас осталось 300. И они только днем ходят, и то еле ходят. И все. А с 8 часов уже только маршрутки. Это все специально делается во вред жителям города. А трамваи закупают у Германии, которые необходимо уничтожать, резать. Так а они теперь красят и нам продают. Так мы что, сумасшедшие здесь в городе? Или мы нормальные люди? Необходимо потребовать от городского совета, чтобы прекратил это безобразие. Южмаш может делать и то, и другое, а он стоит. Без работы. Решить, потребовать восстановление движения троллейбусов. Номер 4 вокзал Парк Шевченко и номер 13 центр жилмашив Парус. Даже там уже сняли провода, сдали, потому что медь им нужна, чтобы подороже продать решить вопрос об обеспечении движения городского общественного транспорта, метро, трамвай, троллейбус, маршрутные такси с 5 до 24 с указанием по графика их движения. В ночное время обеспечить дежурные рейсы на основных маршрутах, как было при советской власти, в том числе и маршрутных такси не реже, чем через час. Разработать механизм контроля проезда пассажиров летных категорий и субсидирование в связи с транспортными предприятиями. Значит, что, что с этим вопросом? Получается, что никто не учитывает, сколько же льготников проехало. Никто ничего не знает. А деньги из бюджета забирают, и эти частники их по карманам рассовывают. И все. На 34-м канале городского телевидения организовать регулярные передачи с обсуждением рассмотренных вопросов, например, в пятницу вечером с участием всех желающих жителя города в телефонном режиме предоставить для заседания комитета помещение на время, на один-два часа в неделю. Вот такое предложение.